Иногда, чтобы спастись от монстра повседневности, нужна любимая музыка, а еще лучше – тишина. В наших домах отличная звукоизоляция, благодаря керамическим блокам и качественным окнам, а за окном не шум трассы, а звуки леса. Включайте свой любимый трек или слушайте природу. Здесь никто не нарушит ваш покой. Узнать больше о технологиях строительства можно на сайте, ссылка в шапке профиля.